السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хазур говорит, обетованному Мессии, мир ему, было откровение: нет никого достойного поклонения, кроме Аллаха. Поэтому прими меня в качестве своего покровителя. Этим откровением Всевышний Аллах успокоил обетованного Мессию, мир ему, и сказал ему: тебе следует все надежды возлагать только на меня. Я буду наблюдать за всеми твоими делами и исправлю все твои дела, и буду представлять все средства, необходимые для твоих дел. Ты встал для распространения моей религии, поэтому ты не должен беспокоиться. Я обладаю властью для исправления всех твоих дел. Сам обетованный Мессия, мир ему, разъясняя это откровение, изрекает: когда я получил откровение, я буду покровителем всех твоих дел, поэтому ты должен возлагать на меня все надежды, и не считай, что другие помогут тебе в твоих делах. В моем сердце возник страх. Я был потрясен, думая о том, что, возможно, моя община в глазах Всевышнего Аллаха недостойна упоминания в его откровении. Он обратил внимание своей общины к тому, что каждый член общины должен помнить, что Всевышний Аллах не нуждается в вашей помощи и в ваших пожертвованиях. Он сам установил это движение и сам будет обеспечивать его развитие. И то, что вы получаете возможность служить общине, считайте это милостью Аллаха. Члены общины поняли эту мудрость
и были готовы к совершению всяких пожертвований для осуществления его миссии. И они явили высокие образцы финансовых пожертвований. Они явили их и при его жизни, и до сих пор члены его общины являют их. Совершая эти пожертвования, они не считают, что они оказывают какую-то милость общине. Напротив, они благодарят Всевышнего Аллаха за то, что Он предоставляет им эту возможность. Это откровение также указывает на то, что система Ахмадийского халифата уделяет особое внимание поклонению Всевышнему Аллаху. Она всегда будет уповать на Всевышнего Аллаха и просит у Него помощи. Если мы будем поступать так, то Всевышний Аллах всегда будет создавать облегчение в наших делах и будет исправлять все наши дела. И Он будет предоставлять нам все средства для осуществления наших дел. Инша Аллах Тааля. Как я уже сказал, сегодня мы тоже видим такие пожертвования. Всевышний Аллах сам внушает важность этих пожертвований членов общины, и они совершают эти высокие пожертвования. В общине существует программа завещаний. И кроме этого, члены общины делают взносы из своего дохода. И они устанавливают высокие образцы пожертвований. Есть некоторые постоянные движения, например, Тахрики Джадид и Вакфе Джадид. Движение Вакфе Джадид вначале было только в Пакистане, и потом оно расширилось по всему миру. Члены общины показывают необыкновенные образцы финансовых пожертвований. Движение Вакфе Джадид было создано для того, чтобы ускорить дело проповедования и воспитания членов общины в деревнях и отдаленных местах. И потом оно распространилось по всему миру. В самом начале это движение было основано для проповедования и воспитания в отдаленных местах Индии, африканских и других бедных странах. Недавно один юноша задал мне вопрос. Сейчас Вакфе Джадид работает не только в Пакистане, а по всему миру. Зачем нужно продолжать движение Тахрики Джадид? Возможно, что такого рода вопросы, зачем нужны различные движения, возникает еще у кого-то. Я коротко объясню, для чего они нужны. Расходы Вакфе Джадид предназначаются для особенных стран и особенных районов. Те взносы, которые мы получаем от общин в Европе и других богатых странах, мы расходуем в Индии и в африканских деревнях. И когда четвертый халиф обетованного Мессии, да будет милостив к нему Аллах,
расширил движение Вакф Джадид по всему миру. То есть раньше целью этого движения было расходование этих средств сначала на Кадьян и на Индостан, а нужды других стран удовлетворяли посредством движения Тахрик Джадид. Одним словом, сейчас движение Вакф Джадид осуществляет многие свои планы в бедных странах и в развивающихся странах. Согласно традиции, в начале января объявляется о начале нового финансового года Вакф Джадид. Поэтому сегодня я расскажу о Вакф Джадид и объявлю о начале нового года Вакф Джадид. И предоставлю вам отчет о прошедшем годе Вакф Джадид. 31 декабря 2015 года закончился 98-й год движения Вакф Джадид. По милости Всевышнего Аллаха, члены общины пожертвовали за прошедший год 6 миллионов 891 тысячу фунтов. И это на 682 155 фунтов больше, чем в предыдущем году. В этом году община Пакистана сохранила первое место среди общин всего мира по сумме своих пожертвований. Позже я расскажу о том, какие места заняли общины других стран в этом пожертвовании. Как я уже сказал, в 2015 году были получены пожертвования суммой 6 миллионов 891 тысячи фунтов. И третья часть этих пожертвований расходуется на бедные и развивающиеся страны. Вторая часть расходуется на общины Кадьяна и Индии, а оставшаяся часть расходуется на страны Африки. За прошедший год в Индии были построены 19 мечетей и строятся еще 2 мечети. За прошедший год были построены 23 миссионерских дома и 4 миссионерских дома строятся. И за прошедший год какая-то часть пожертвований Вакф Джадид была израсходована на Джалсу Салана в Кадьяне и на другие проекты в Кадьяне. Также все расходы Республики Бутан и Непала осуществляются из пожертвований в это движение. Там были построены 2 постоянные и 2 временные мечети. Все эти расходы контролирует офис Вакала Тамилу Танфис. Большое внимание уделяется строительству новых мечетей и миссионерских домов. Когда наша делегация прибыла в одно место в Индии, где существует наша община, они сказали: мы уже давно приняли Ахмадият, однако у нас нет мечети и миссионерского дома. И противники говорят, что здесь ахмадийской общины уже не существует. И также ахмадийская община не существует в районе этой провинции. И вам нет никакого смысла оставаться мусульманами Ахмади. И таким образом мы потеряли многих новообращенных мусульман Ахмади, потому что там не было нашей мечети, миссионерского дома и миссионера. Очень трудно продолжать существовать общине там, где нет миссионера общины.
И поэтому ответом на вопрос о том, куда делись новообращенные члены общины, будет то, что с ними отсутствует связь. Сейчас составлен план, согласно которому там, где есть достаточное количество членов общины, там надо построить мечеть. Также были построены мечети и миссионерские центры в Индии, в Африке и в других местах. В Индии организовываются курсы по воспитанию, и на их осуществление тоже расходуются какие-то средства. Только в Индии сейчас работает 1127 наших миссионеров. Расходы на их пособие, их проживание и на их поездки достаточно большие. В 26 странах Африки количество местных проповедников составляет 1287. И также в деревнях возле мечети обычно строится миссионерский дом для проживания миссионера. Как я уже сказал, если мы хотим, чтобы там продолжали существовать наши общины, мы должны послать туда наших миссионеров. И нам надо увеличивать их количество. И мы должны прилагать все свои силы в этом деле. И в некоторых местах, где отсутствует миссионерский дом, там мы арендуем жилье для миссионера. Например, в Африке в 372 общинах миссионеры живут в арендованных помещениях. За прошедший год завершено строительство 130 мечетей. И 47 мечетей строятся. В этом году они составили план построить еще 95 мечетей. И в этом году в Африке было завершено строительство 82 миссионерских дома. В 13 странах строится 21 миссионерский дом. И кроме этого есть и другие планы по строительству. В африканских странах организуются воспитательные курсы для новообращенных мусульман Ахмади. И общее количество этих курсов 37 тысяч в 2156 местах. И в этих курсах участвовали 100 тысяч 9 новообращенных мусульман Ахмади. На этих курсах были подготовлены 1132 имама для воспитания новообращенных мусульман Ахмади. Когда люди принимают Ахмадият, тогда вместе с ними принимают Ахмадият и их имамы, имеющие чистые души. И в этом случае для них приходится организовывать специальные курсы по изучению истинного ислама. Обычно эти курсы длятся 2 недели. И на эти курсы тоже расходуются какие-то средства на их проживание и на питание. Когда я увидел отчеты в Акве-Джадид, я почувствовал, что общинам Нигерии и Буркина-Фасо надо обратить на организацию таких курсов особое внимание. То, что они сделали, они могли бы сделать лучше. Количество участников движения в Акве-Джадид составляло 600 тысяч человек. И тогда я обратил внимание общин на то, что они не смогут воспитать новообращенных членов общины, пока вы их не включите в систему пожертвований. В этом году, по милости Всевышнего Аллаха, общее количество участников движения в Акве-Джадид составило более 1 миллиона 200 тысяч человек. Но это количество может быть увеличено. Очень важно обратить внимание членов общины на участие в финансовых пожертвованиях. Всевышний Аллах говорит, что без этого ваша вера не будет развиваться.
И тот, кто совершает пожертвования, тот сам ощущает благословение пожертвований. И потом он еще больше совершает пожертвований. Сейчас в этой связи я расскажу вам о некоторых событиях. Наш миссионер из Танзании пишет: одна женщина из одной деревни месяц назад принесла обет верности. И когда ей было сообщено о благословении движения Вакф Джадида, она сказала: сейчас у меня нет денег, но поскольку этот год скоро заканчивается, я не хочу лишиться благословения пожертвований в это движение, поэтому подождите немного. Она зашла в свой дом, взяла там куриные яйца и пошла на базар продать их за 2000 шиллингов, и все эти деньги пожертвовала в движение Вакф Джадид. Посмотрите на эту женщину, она только месяц назад принесла обет верности, но поняла, что совершать пожертвования на пути Аллаха очень важно. Далее он пишет: еще одна женщина рассказала: все деньги, которые у меня были, я пожертвовала ради Аллаха. Один человек давно взял у меня деньги в долг, и несмотря на то, что я продолжительное время настаивала, чтобы он вернул свой долг, он не возвращал его, но сразу после того, как я совершила пожертвование, он прислал сообщение о том, что он приготовил деньги для того, чтобы вернуть свой долг. И эта сумма была в 5 раз больше той суммы, которую я пожертвовала. Одна женщина из Гамбии принесла обет верности 2 года тому назад. И до этого, после свадьбы, у нее долгое время не было ребенка. А после того, как она совершила пожертвование, она написала мне письмо с просьбой помолиться за нее. И Всевышний Аллах оказал ей свою милость и подарил ей близнецов. И она написала: сейчас я поняла, что такое благословение пожертвований. Амир Сахиб Гамбии пишет: один наш мусульманин Ахмади год назад заболел и не мог ходить и работать. И из-за этого его финансовое положение значительно ухудшилось. В прошлом году его призвали принять участие в движении Вакф Джадид. В то время у него было 5 даласи, которые ему кто-то дал в качестве милостыни. И эти 5 даласи он пожертвовал в фонд Вакф Джадид. И через некоторое время он рассказал: после этого пожертвования Всевышний Аллах оказал мне милость, и я начал ходить. И у меня появилось стадо коров, и я получил очень хороший урожай, и все это благодаря благословению финансовых пожертвований. Амир Сахиб Гамби пишет: муж одной женщины пропал без вести 7 лет назад. Она была очень огорчена этим, и люди говорили ей:
уже прошло много времени, поэтому тебе надо выйти за кого-нибудь замуж». Но она не слушала их. К ней пришел финансовый секретарь и призвал ее принять участие в финансовых пожертвованиях. Она дала ему 5 даласей, и через некоторое время она рассказала: «После того, как я пожертвовала 5 даласей, я обрела спокойно. И спустя 2 месяца, в течение которых она совершала пожертвования, неожиданно вернулся живым и здоровым ее муж. Он оказался в таком месте, откуда он не мог уйти. И после того, как ее муж вернулся, Всевышний Аллах подарил им дочь». Один мусульманин Ахмади из Финляндии пишет: «В прошлом году я дал обещание совершить пожертвование Вакф Джадид в размере 510 евро в течение года. В этом году мое финансовое положение ухудшилось, и я дал обещание пожертвовать 100 евро в год. И Всевышний Аллах наказал мне таким образом, что моя машина сломалась в дороге, и мне пришлось отвезти ее в автосервис. И когда мне пришел счет за ремонт, в нем стояла та же самая сумма, которую я обещал пожертвовать в прошлом году, то есть 510 евро. А когда я пришел домой, я понял, что Всевышний Аллах преподал мне урок, и я сразу выполнил свое обещание». Одна женщина, директор начальной школы, написала: «Ко мне пришел миссионер и призвал меня принять участие в совершении пожертвований в фонд Вакф Джадид. У меня в то время не было денег, но до этого я уже участвовала в этом движении. А один мой брат, который по причине того, что я стала мусульманкой Ахмади, выражал свое недовольство и призвал меня вернуться в христианство. Он уехал в США, и однажды он позвонил и сказал: «Ты можешь оставаться в своей религии, во мне возникло желание помогать тебе». И он прислал мне большую сумму денег. И таким образом мой разгневанный брат помирился со мной, и Всевышний Аллах разрешил мои финансовые трудности. Наш миссионер из Индии пишет: один мусульманин Ахмади вышел из дома на базар, чтобы купить дочери ювелирные украшения. И в то время, как они с женой зашли в ювелирный магазин и выбирали ювелирные украшения, наступило время пятничной молитвы, и они сказали ювелиру, что придут позже. Во время пятничной молитвы было прочитано краткое резюме моей проповеди. Это была проповедь о финансовых пожертвованиях, и в ней рассказывалось о том, как одна слепая женщина совершила финансовые пожертвования и получила благословение. Эта проповедь произвела очень сильное впечатление на этого мусульманина в Ахмади, и он пожертвовал все деньги, которые у него были на покупку золотых украшений для своей дочери, он пожертвовал их в фонд Вакф Джадид. И когда он вышел из мечети, он встретился со своей женой и сообщил ей, что он пожертвовал все деньги в фонд Вакф Джадид. Услышав это, она очень обрадовалась и сказала: «Когда я слушала проповедь, у меня тоже появилось такое же намерение пожертвовать эти деньги, а для украшений нашей дочери Аллах даст нам еще». Финансовый секретарь общины Сахаранпура в Индии пишет: «Я пошел к одному мусульманину Ахмади, чтобы получить его пожертвование в фонд Вакф Джадид. И он сказал своей жене: «Скоро день Ида. Что ты хочешь, чтобы я отдал эти деньги в качестве пожертвований или купил тебе одежду?» Она сказала: «Пожертвуй эти деньги, а потом Аллах сам даст нам деньги для покупки одежды». Спустя месяц я еще раз посетил их дом и увидел, что в их доме появился достаток. А хозяин дома сказал, что после того, как он совершил пожертвование, у него появилось много работы, и сообщил: «До этого у меня не было своего трактора, и я всегда брал трактор в аренду.
А сейчас Всевышний Аллах оказал мне свою милость. Я смог купить собственный трактор, и Всевышний Аллах благословил мою работу. Из провинции Орисса в Индии пишут, что один человек погряз в долгах и начал прятаться от людей, потому что не мог вернуть свои долги. Он уехал в Хайдарабад, скрываясь от своих кредиторов, и там он встретился с миссионером и секретарем фонда Вакф-и-Джадид. Они объяснили ему важность пожертвований, и он совершил какое-то пожертвование и постоянно сохранял связь с общиной, и потом он написал: «После этого у меня появились большие доходы, и я смог вернуть все свои долги. Сейчас он купил дом и дал обещание пожертвовать значительную сумму в движение Вакф-и-Джадид». Финансовый секретарь общины провинции Бенгалия в Индии пишет: 10 лет назад один человек в общине Дарджаланг принял Ахмадият, и он всегда принимал активное участие в совершении финансовых пожертвований. И когда его посетил финансовый секретарь, чтобы взять у него обещание о совершении финансовых пожертвований, он сказал: «В этом году заболел мой отец, и мои расходы на его операцию составили 100 тысяч рупий, поэтому сейчас я испытываю финансовые затруднения. В прошлом году я пожертвовал 22 тысячи рупий, а в этом году я уменьшаю свои обещания до 17 тысяч рупий в год». Но когда финансовый секретарь еще раз посетил его, он дал ему 22 тысячи рупий и сказал: «Я подумал, что я не должен уменьшать сумму своих пожертвований, которые я уже начал совершать». Таким образом, Всевышний Аллах увеличивает веру и сам зарождает в жертвующих людях чувство, что если они будут совершать большие пожертвования, то они будут получать больше наград от Всевышнего Аллаха. Из Марокко пишет один мусульманин Ахмади: «Когда я слушал проповедь Хазура, который он объявил о начале нового финансового года Вакф-и-Джадид, я подумал о том, что я ни разу не участвовал в этом движении. И слушая проповедь, я пообещал себе, что если я найду работу, то я пожертвую 25 тысяч марокканских дирхемов». Хазур поясняет: это равно примерно 500 фунтам. Далее он сказал: «Спустя несколько дней я заключил контракт на 500 тысяч марокканских дирхемов. Я убежден в том, что Всевышний Аллах даровал мне в 20 раз больше, чем я обещал пожертвовать на его пути. И когда он получил деньги, в первую очередь он совершил пожертвование в фонд Вакф-и-Джадид». Из Бенина написал один искренний ахмадийский юноша Омосо Куддус, которому 16-17 лет. И он зарабатывает себе на жизнь паденной работой, но он регулярно совершал финансовые пожертвования. Его старший брат болел, и они посещали разные больницы для его лечения, но он продолжал болеть. И он очень сильно беспокоился о здоровье своего брата и написал мне письмо, чтобы я помолился за его брата. И после этого он пожертвовал 1000 франков с мыслью о том, что он жертвует их на пути Аллаха ради здоровья своего брата. После этого его брат выздоровел. Миссионер написал: «Когда он хотел пожертвовать 1000 франков, мы сказали ему: оставь эти деньги у себя, поскольку они нужны для лечения твоего брата. Но он сказал: мне необходимо совершить это пожертвование». Он заключил договор с Богом, и Бог сразу ответил ему. Один человек из Бенина, этот человек регулярно совершает финансовые пожертвования, пишет: «Одна банда грабителей похищала буйволов, грабя деревни. Они пришли в нашу деревню и, угрожая оружием, забрали наших буйволов. Но когда они вышли из нашей деревни, началась сильная буря, испугавшая буйволов, и они разбежались. Этому мусульманину Ахмади удалось поймать 20 буйволов, среди которых были и буйволы, принадлежавшие людям из других деревень. И он вернул им их буйволов и сказал: Бог вернул мне и вам наших буйволов из-за того, что я регулярно совершаю финансовые пожертвования».
Посмотрите, как Всевышний Аллах увеличивает веру людей в дальних африканских странах, после того, как они вошли в общину обетованного Мессии мир ему. Финансовый секретарь общины Австралии пишет: одна ахмадийская женщина слушала проповедь Хазура о пожертвованиях в Вакф-и-Джадид, и эта проповедь произвела на нее такое сильное впечатление, что она после проповеди пожертвовала $2000. Миссионер из Австралии пишет: мы, взрослые, беседовали о пожертвованиях, рядом с нами сидел один ребенок и слушал наш разговор. Потом он встал, пошел в свою комнату и принес свою копилку. Он накопил $200. И все эти деньги он пожертвовал и сказал: это мои пожертвования в движении Вакф-и-Джадид. Амир Сахиб общины Норвегии пишет: мы призвали одну новообращенную женщину к совершению пожертвований в фонд Вакф-и-Джадид. И она откликнулась и пожертвовала 200 крон. А затем, спустя несколько дней, она нам сообщила: после того, как я совершила пожертвование, меня вызвал мой начальник и сказал, что он увеличил мою зарплату на 200 крон. Хотя я его об этом не просила. Я один раз пожертвовала деньги на пути Аллаха, и он даровал мне каждый месяц по 200 крон. Из Конго-Киншаса пишут об одном мусульманине Ахмади. Один человек недавно принял Ахмадият. Ему рассказали о важности пожертвований, и он начал регулярно совершать финансовые пожертвования. Он рассказал: после того, как я стал совершать финансовые пожертвования, мое финансовое положение стало улучшаться. Раньше я начинал многие дела, но ни в одном деле не получил благословения. А сейчас Бог благословляет каждое мое дело. Сейчас у меня есть стадо коров, и я получаю благословение в каждом своем деле. Финансовый секретарь общины Германии пишет: однажды мы организовали семинар для новообращенных мусульман Ахмади, и в нем участвовала одна новообращенная мусульманка Ахмади. На нем главой женской организации была произнесена речь о важности совершения пожертвований. И после семинара эта новообращенная женщина пожертвовала 400 евро. Она является единственной мусульманкой Ахмади в своей стране, и она сильно страдает от противодействий в своей семье. Пусть Аллах устранит это противодействие в ее семье. Амир Сахиб общины Канады пишет: один мусульманин Ахмади пожертвовал $25 000 в благотворительную организацию «Человечность превыше всего». И он сказал, что не хочет, чтобы кто-то знал его имя. Финансовый секретарь предложил ему стать жертвователем первой категории. Он отказался, но когда он совершал пожертвование, он сказал: я буду жертвовать столько, сколько жертвуют люди первой категории жертвователей. Миссионер из Танзании пишет: один новообращенный пришел в Ахмадият из христианства. У него был свой магазин на базаре. И на базаре случился пожар, и весь базар сгорел дотла, и его магазин тоже сгорел. Этот магазин был единственным источником его дохода. Другие люди взяли кредит в банке и снова начали свой бизнес. Люди сказали ему: тебе тоже надо взять кредит в банке и начать свой бизнес. Но он сказал: Аллаху лучше известны мои нужды и мое положение. И поэтому я не буду брать кредит, который запретил Аллах. Посмотрите на его упование на Аллаха. Он совсем недавно принял Ахмадият, придя из христианства, но как сильно он уповает на Всевышнего Аллаха. Он взял деньги в долг у своих знакомых и заново начал свой бизнес. И он рассказал: после этого Всевышний Аллах вложил обильное благословение в мой бизнес. И, видя благословение Аллаха, он увеличил сумму своих пожертвований. Он рассказал:
В течение 6 месяцев я получил такую прибыль, которую я не смог бы получить от своего предыдущего бизнеса за всю свою жизнь. Моя жена была больна, и Всевышний Аллах одарил ее здоровьем. И все это является плодами пожертвований на пути Аллаха. В одном хадисе говорится, что Всевышний Аллах благословляет то пожертвование, которое совершается из чистого удела. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Если вы пожертвуете одним фиником из чистого удела, то Всевышний Аллах может увеличить ваше пожертвование до размера горы. И если вы пожертвуете маленьким теленком, он может превратить его в большого быка». Всевышний Аллах всегда благословляет то пожертвование, которое совершается из чистого удела. Такие примеры благословения Всевышний Аллах является членом общины обетованного Мессии, мир ему. Сейчас я представлю вам ежегодный отчет фонда Вакф Джадид за прошлый год. Альхамдулиллах, община Пакистана сохранила свое первое место. За общиной Пакистана на первом месте община Великобритании, на втором община США, на третьем община Германии, на четвертом община Канады, на пятом община Индии, на шестом община Австралии. На седьмом месте община Индонезии, на восьмом община одной ближневосточной страны, на девятом община Бельгии, на десятом община Ганы. Среди стран, которые увеличили взнос каждого члена общины, на первом месте находится община Ганы, затем община США и Великобритании. По сумме пожертвований, приходящейся на одного человека, на первом месте община ближневосточной страны, на втором община США, на третьем община еще одной ближневосточной страны, затем община Швейцарии, на пятом месте община Великобритании, на шестом Австралии, потом община Бельгии, потом Германии и Канады. Как я уже сказал, в этом году количество участников движения Вакф Джадид увеличилось до 1 миллиона 235 тысяч человек, и это на 600 тысяч человек больше, чем в прошлом году. Страны, приложившие наибольшие усилия по увеличению количества участников в это движение, это африканские страны, потом Индия, Канада, Великобритания, США. Среди африканских стран на первом месте находится община Нигерии, потом община Камеруна, потом Гвинеи-Конакри, потом Нигера, потом Буркина-Фасо, затем общины Мали, Бенина, Танзании, Уганды. По общей сумме пожертвований, совершенными среди общин Пакистана, положение следующее. На первом месте община Лахора, на втором община Рабвы, на третьем Карачи. По округам Пакистана по пожертвованиям взрослых: Фейсалабад, Исламабад, Саргада, Гуджравала, Гуджрат, Мултан, Умаркот, Наравал, Хайдарабад, Бахавулпур. Первые три общины, в которых самые большие пожертвования сделали дети, общины Лахора, Карачи, Рабвы. По округам на первом месте среди детей община округов Исламабад, Фейсалабад, Гуджравала, Гуджрат, Хайдарабад, Дера Газихан, Мултан, Котли Азад Кашмир, Мирпурхас, Пешавар. Первые 10 общин Великобритании по общей сумме пожертвований: Worcester Park, Rains Park, Birmingham West, Masjid Fazl, Wimbledon Park, Gillingham, Cheam South, New Malden, Bradford South, Glasgow. Первые 5 регионов Великобритании: Midlands, North East, London A,
Лондон B, Мидлсекс. Первые 10 общин США по общей сумме пожертвований: Silicon Valley, Сиэтл, Детройт, Централ Вирджиния, Лос-Анджелес Ист, Бостон, Силвер Спринг, Нью-Йорк, Харрисберг, Хаустон Норф, Даллас. Первые местные общины Германии: Хамбург, Франкфурт, Гроссгерау, Висбаден, Морфельден, Хольдорф. Первые 10 общин Германии по общей сумме пожертвований: Родермарк, Нуис, Радеберг, Флоришхейм, Кобленц, Ханау, Хедмув, Нида, Вайнгарден, Фулда. Первые 3 общины Канады по общей сумме пожертвований: Калгари, Виннамбер, Винкия. Первые 5 больших общины Канады: Милтон Джорджтаун, Дархэм, Эдмонтон Вест, Саскатун Норф, Ото Вест. Первые 5 общин Канады по сумме пожертвований детей: Дархэм, Калгари, Норф Вест Милтон, Джорджтаун, Пис Виллидж, Отбрак. В Канаде детская организация в отношении пожертвований в фонд Вахвик Джадид работает очень хорошо, и другие общины должны брать с них пример. Хочу подчеркнуть, что в движении Тахрик Джадид нет такого детского отдела, как в движении Вакф Джадид. Первые несколько провинций Индии по общей сумме пожертвований: Керала, Тамиль-Наду, Джамму и Кашмир, Карнатака, Ориса, Панджаб, Утар-Прадеш, Дели, Махараштра. Первые 10 общин штатов Индии: Керала, Каликат, Хайдарабад, Путия-Париам, Кадиан, Канвартаун, Калькутта, Солвар, Бангалор, Бангарди, Ришинагар. Первые несколько общин Австралии по сумме пожертвований: Мельбурн, Блэктаун, Кэсл Саут, Хилл Маунт, Дритбис, Аделаиде, Саут Пельминтон, Брисбейн Саут, Брисбейн Логан, Матстан Парк, Блэктаун. Как я уже сказал, в Австралии кто-то задал мне вопрос: есть ли в движении Тахрик Джадид детский отдел, как в движении Вакф Джадид? Я хочу объяснить, что в Тахрик Джадид нет такого отдела, а в движении Вакф Джадид есть такой отдел. Пусть Аллах обильно благословит имуществом и детьми тех людей, которые совершили пожертвования, и пусть Аллах даст нам возможность пожертвовать больше, чем в прошлом году, и пусть Аллах даст нам возможность увеличить количество жертвователей. Сегодня, после пятничной молитвы, объединенной с молитвой Аср, я совершу заупокойную молитву джаназа в отсутствии покойного. Первая заупокойная молитва будет совершена по покойному господину Мухаммаду Аслам Шаду. Он скончался 31 декабря в 10 часов 40 минут ночи в возрасте 71 года. Он страдал сердечной болезнью. На обследовании в больнице врач посоветовал ему лечь в больницу. В больнице с ним случился инсульт, его подключили к аппарату искусственные легкие. Потом это его парализовало. После этого с ним случился очередной инсульт. Затем у него возникла острая боль в почках, и ему сделали диализ. Затем с ним случился 3-й инсульт. Его пытались спасти, но не смогли. В итоге он скончался. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун. Его отца звали Мухаммад Салим Мангла. Он был уроженцем села номер 168 Мангла, округа Саргада. Его мать звали Сахиб Биби. В 1955 году делегация из 80 человек во главе с его отцом приехала в Браву и принесла обет верности на руке хазрата второго халифа обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах. Об этом также упоминал хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах.
Он рассказывал о своей встрече с одной из общин. Среди людей этой общины был и покойный Мухаммад Аслам Шаат Мангла. В то время ему было 10 лет. Свое начальное образование он получил у себя в деревне. В 6 классе он перевелся в школу Таалимуль Ислам Рабва. Его отец обратился к будущему третьему халифу Хазрату Мирзе Насиру Ахмаду, который в то время был ректором Ахмадийского университета. Он сказал: «Я вручаю вам этого воробья, чтобы вы превратили его в сокола». Хазрат, будущий третий халиф, сказал: «Очень хорошо, если Аллаху будет угодно, он станет соколом». По милости Всевышнего Аллаха он получил хорошую возможность служить общине. В 1961 году он окончил среднюю школу, затем он получил степень бакалавра в колледже Таалимуль Ислам Рабва. В 1966 году он удостоился магистерской степени в области арабского языка в Пенджабском университете. Он занял одно из первых мест при сдаче экзаменов. С 1966 по 1980 годы, в течение 14 лет, он служил преподавателем в колледже Таалимуль Ислам Рабва. В 1980 году государственные органы Пакистана отправили преподавателей этого колледжа в другие места. Он был обеспокоен этим обстоятельством и желал служить общине. После этого он подал в отставку и, встретившись с Хазратом Третьим халифом, посвятил свою жизнь служению общине. Хазрат Третий халиф пригласил его служить в свой офис. Через 3 месяца его назначили помощником личного секретаря халифа. В 1982 году Хазрат Четвертый халиф назначил его своим личным секретарем. Он исполнял обязанности личного секретаря халифа в Рабве вплоть до своей смерти. Кроме этого, ему посчастливилось выполнять обязанности секретаря Маджлиси Шура Пакистана, начиная с 1982 года до своей смерти. С 1968 по 1983 годы он служил на разных должностях в системе молодежной организации Ахмадийской мусульманской общины Пакистана. Также, начиная с 1986 года и до своей смерти, он служил на разных должностях в системе организации Маджлис Ансарулла. В момент своей смерти он находился в должности заместителя президента этой организации. Он оставил супругу, 6 сыновей и 2 дочерей. Пусть Всевышний Аллах одарит их терпением. Пусть они станут продолжателями его благих деяний. Один из его сыновей, господин Мухаммад Наир Мангла, служит миссионером. Сейчас он служит в Рабве в офисе исследований. Еще один из его сыновей по имени Атик Мангла является членом движения Вакф-э-Нау. Он работает медицинским лаборантом. Его зять пишет: «Покойный обладал многими способностями, он всегда с мужеством переносил всевозможные трудности. Мы никогда не слышали из его уст жалобы на печали и трудности. Вся его жизнь была посвящена служению религии. Днем и ночью он занимался делами общины. Он поистине исполнил свои обязанности и посвящения. Хазур говорит: я сам являюсь свидетелем этому. Его сын Наяр Ахмад пишет: он всегда совершал намаз тахаджуд и призывал к этому членов своей семьи. Он всегда совершал молитвы со смирением и рыданиями. Он всегда брал с собой детей на коллективную молитву. Его дочь Абида пишет: он сильно уповал на Всевышнего Аллаха. Он был очень мужественным человеком и придерживался самых высоких принципов. Он никогда не показывал тревоги на лице и на словах. Напротив, он всегда рыдал перед Всевышним Аллахом и писал письма халифу времени. В больших и малых делах он всегда советовался с халифом времени. Он всегда проявлял заботу о своих бедных родственников. Его невестка пишет: он обладал многими хорошими качествами, он был миролюбивым и спокойным человеком. Он был гостеприимным и общительным человеком. Он никогда не говорил о своих служебных делах в доме
Если мы узнавали что-то о его служебных делах из других источников, он всегда проявлял интерес к этому и просил нам рассказать ему об этом. Его невестка – дочь мученика Аслама Барвана. Она пишет: «После мученической смерти моего отца он стал больше заботиться обо мне. Он уважал своих невесток и всегда спрашивал их мнение относительно домашних дел». Хазур поясняет, это один из лучших способов превращения своего дома в рай. Его племянник пишет: «Я всегда видел, что он жертвовал каждым своим мгновением ради общины и института Ахмадийского халифата. Он сильно любил Ахмадийский халифат». Доктор Масхудуль Хасан Нури пишет: «В течение 8 лет я получил возможность узнать поближе о некоторых свойствах характера господина Аслама. Одним из ярких его качеств было следующее. Он был кроток по своей природе. Он обладал высокой нравственностью. Он был сострадательным человеком. Он был общителен и чист от высокомерия и злобы. Несмотря на такие болезни, как давление и диабет, он всегда совершал 5-кратную молитву в мечети. Он был предан институту Ахмадийского халифата и был искренним служителем». Один из служащих офиса личного секретаря по имени Башир Ахмад пишет: «Я служил с ним в течение 22 лет. Он всегда с любовью помогал мне. Он всегда наставлял меня во всех делах». Еще один служитель офиса личного секретаря по имени Васим Ахмад пишет: «Моя квартира находилась рядом с квартирой господина Манглы. Однажды заболела моя мать, и он вновь и вновь спрашивал меня о состоянии ее здоровья». Еще один служитель офиса личного секретаря по имени Мирза Дауд пишет: «Я служил с господином Мангла в течение 24 лет. Он оказывал мне большое доверие. Он контролировал каждое дело и наставлял меня. Если кто-то расстраивался по этой причине, он всегда извинялся первым». Сотрудник по безопасности по имени Халид Имран пишет: «Он обладал многими способностями, наиболее ярким из них была его способность прощать. Он всегда прощал своих сотрудников, если кто-то из них в чем-то ошибался. Он выбрасывал из своего сердца любые обиды». Служащий лондонского офиса личного секретаря по имени Салим Зафар пишет: «Я был давно связан с ним и не помню, чтобы между нами было какое-то недовольство. Он всегда улыбался». Имам лондонской мечети господин Атоль Муджиб Рашид пишет: «Я тоже давно знаю его. Мы вместе с ним служили на разных должностях молодежной организации Ахмадийской мусульманской общины. Наша связь продолжалась и в последующие годы. Одним из его ярких качеств была любовь и убежденность в институте Ахмадийского халифата. Он очень внимательно относился к своим обязанностям. Когда записывались передачи Лика Муль Араб и другие программы вопросов и ответов, я много раз обращался к нему за информацией по поручению Хазрата 4-го халифа. Он с большим умением и желанием отправлял мне необходимую информацию». Господин Малик Насим пишет: «Я служил в наблюдательном совете по оказанию помощи людям. В это время он состоял в должности заместителя президента Ахмадийской молодежной организации. Однажды ночью произошла авария, и он приехал ко мне в половине 2 ночи на велосипеде. Он сказал мне, что пострадавший в аварии находится в городе Файсалабад, и что мне нужно отправляться туда вместе с некоторыми молодыми людьми, поскольку пострадавший нуждается в крови. Было холодно, и я предложил ему выпить чаю. Он сказал, что сейчас не время пить чай, надо срочно выехать к пострадавшим людям, так как они находятся в тяжелом состоянии. В это время он болел, и у него была температура и насморк. Тем не менее, выполнял свои обязанности, он приехал ко мне и отправил нас к пострадавшим людям». Среди всех упомянувших о качествах этого человека есть дети и чужие люди. Здесь не было сказано ничего лишнего о его способностях. Как я уже говорил, он обладал еще более высокими качествами. Я также имел с ним очень давнюю связь. В течение некоторых дней он был моим учителем в колледже. Вначале я служил с ним в колледже, затем в организации Худамуль Ахмадия и в организации Маджлис Ансарулла. Затем, когда Хазрат 4-й халиф назначил меня руководителем высшего наблюдательного совета, я стал иметь с ним прямую связь. Я всегда знал его как подчиняющегося человека. Он был всегда готов выполнить любое дело. Он всегда выполнял свои обязанности с большим интересом. Уже будучи халифом, я поручал ему задания, которые он всегда выполнял. Мне приходилось много раз приглашать его на ежегодные съезды,
В такие дни он много работал вместе с сотрудниками моего офиса. Он никогда не просил себе привилегий из-за того, что служил личным секретарем халифа. Он работал вместе со всеми сотрудниками и выполнял даже самые незначительные поручения. Одним словом, он был очень кротким человеком. Пусть Всевышний Аллах возвысит его степень в раю и проявит к нему свою милость и прощение. Вторым покойным является господин Ахмад Шер Джоя, сын господина Хакима Сали Мухаммада Джоя. Он проживал в Бельгии. Ему было 67 лет. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. Он был социальным работником. Он регулярно совершал свои пятикратные молитвы, заботился о бедных, был искренним и добродетельным человеком. Он оставил 2 дочерей и 3 сыновей. Один из его сыновей по имени Усама Джоя учился в Ахмадийском университете Великобритании. В настоящее время он служит на островах Мути. Он не смог принять участие в заупокойной молитве своего отца по причине своей службы. Доктор сказал покойному Ахмаду Шеру о том, что его рак неизлечим, и что ему осталось жить считанные дни. Его сын Усама Джоя в эти дни находился здесь. Он был сильно обеспокоен болезнью своего отца. Тем не менее, его отец сказал ему следующее: «Отправляйся в место своего назначения и не беспокойся обо мне. Выполняй дело, порученное тебе общиной и халифом времени». Таким образом, он настоятельно отправил своего сына в место назначения и умер спустя несколько дней после его отъезда. Пусть Всевышний Аллах смилуется над ним. Пусть Всевышний Аллах одарит терпением Усама Джоя, который служит общине. Пусть Всевышний Аллах одарит его еще большим служением общине. Пусть исполнится желание его родителей. По милости Всевышнего Аллаха, выпускники Ахмадийского университета Великобритании служат очень хорошо. Пусть Всевышний Аллах продолжит в них это смирение, способности и этот дух. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر